Ты много говоришь о теле. А как тело может нам показывать, что то, что мы не осознаем эмоционально? Дело в том, что тело часто замечает наше состояние раньше, чем мы успеваем объяснить его своими, словами. Человек может почти не чувствовать тревогу, но постоянно держать поднятыми плечи, например, зажатыми. Может говорить, что давно все пережил, но при определенной теме у него сжимается в груди или там в животе, или пересыхает горло. Он может не замечать злость, но регулярно сжимать сильно челюсти или сжимать кулаки. У кого-то отдельные области тела ощущаются как сильно зажатые, а у кого-то, наоборот, снижается чувствительность. Человек говорит, что почти не чувствует грудную клетку, например, либо область таза, или все тело ниже шеи. Иногда ему трудно понять, голоден ли он, устал ли он, хочет ли он прикосновения, приятно ли ему или неприятно. Такое отчуждение от тела может быть одним из способов не соприкасаться с тяжелыми переживаниями. Но здесь тоже нельзя автоматически объяснять любой физический симптом травмой. Если у человека есть боль, онемение, слабость, там, учащенное сердцебиение, проблемы с дыханием, прежде всего важно пройти медицинское обследование. Бывает, что врачи не находят объяснения, но симптомы при этом остаются совершенно реальными. Человек их не придумывает, не выдумывает. И тогда психологическая работа может помочь исследовать связь между симптомом, напряжением, эмоциями, отношениями и жизненными ситуациями. Мы можем спрашивать, когда это усиливается, что происходило перед этим, какие чувства в этот момент трудно признать, что тело как будто бы пытается остановить или наоборот заставить человека сделать. Но мы не воюем с телом и не обвиняем человека в том, что он сам создал себе болезнь. Мы пытаемся услышать, какую информацию несет его состояние. Раздражительность и резкие вспышки агрессии — это тоже может быть признаком кризиса? Да, особенно если реакция заметно сильнее самой ситуации. Иногда человек воспринимает обычный вопрос, просьбу, замечание или несогласие как нападение на него. Он мгновенно напрягается, повышает голос, начинает обвинять, унижать, спорить или вообще обрывает контакт. Через несколько минут он может сам не понимать, почему отреагировал так резко. Внутри обычно в этот момент часто активируется такая защитная система. Возможно, когда-то человеку приходилось постоянно отстаивать себя, защищать себя. Возможно, его не слышали или контролировали, или стыдили. И теперь психика старается распознать угрозу как можно раньше. Проблема в том, что она может включать такую защиту даже тогда, когда реальной опасности уже нет. Человек нападает не потому, что обязательно хочет причинить боль другому. Иногда он нападает, потому что внутри уже чувствует себя атакованным, униженным или беспомощным. Это объясняет реакцию, но не оправдывает насилие. В терапии важно одновременно увидеть защитную функцию агрессии и вернуть человеку ответственность за его действия. Научиться замечать момент до вспышки, понимать, что именно было воспринято как угроза, и постепенно выбирать другой способ реагирования, не разрушая отношения и не причиняя боль окружающим. Мы подошли к очень важной теме. Почему человек часто не помнит само травмирующее событие, ну или помнит его фрагментами? Память вообще не работает как видеокамера, которая точно записывает все происходящее. Особенно сложно она может работать в момент сильнейшего стресса. Например, когда переживание становится слишком интенсивным и превышает возможности человека с ним справиться. В этот момент внимание сужается. Кто-то очень ярко запоминает отдельные детали, но не помнит последовательность событий. У кого-то остаются образы, запахи, звуки, какие-то ощущения в теле или отдельные фрагменты. Иногда человек в момент события ощущает, будто все происходит не с ним, как будто это кто-то другой. Как будто он смотрит на себя со стороны и находится во сне или теряет контакт с телом. Это может быть проявлением такой диссоциации, и это защитное такое отстранение от болезненного непереносимого опыта. После этого в памяти могут оставаться пробелы. Но я бы не говорил, что психика буквально стирает события как файл с компьютера. И нельзя считать, что за каждым симптомом обязательно скрывается забытая травма. Бывает и по-другому.
Человек прекрасно помнит, что произошло, но не осознает, насколько сильно это на него тогда повлияло. Он может рассказывать тяжелую историю совершенно ровным голосом и искренне считать, что давно все пережил. А эмоциональная и телесная реакции проявляются в других ситуациях. Например, при близости с человеком, при конфликтах, когда человек боится потерять контроль. Это могут быть реакции на слова, отдельные запахи, на прикосновения или на интонации в голосе другого.